Водители стали все чаще завышать цены на проезд. В частности, это происходит во время поездок на Дордой или же поздно вечером. Горожане вынуждены платить 20, 30, а порой даже 50 сомов, чтобы просто попасть домой. Хотя установленный тариф за проезд 15-17 сомов. Водительдер қанша сомнан алып жатышат? Азыр. Азыр бы? 20-дан. Ким қойды бұл бағаны? Мен бір жылдан бері жүрмін. Кимдин бағасы? Елдер ма, елдер? Водители маршруток, увидев камеру, отказывались отвечать на наши вопросы. Чтобы выяснить, сколько на самом деле берут водители за проезд, нам пришлось убрать камеру и притвориться обычными горожанами. Қанша бересіз екен? 20. Неге 20 сом? Проезд сколько стоит? 20 сом. 20 сом? Все по 20 даете? Конечно, 230, 226, 252. Saat 1'ge çeyin. Şahırdan 15'te 17'den taşıyıp, uzak saat 1'den keyin 50'den taşıyıp. Елдер бар ошо үйлөнүп көнүп калган. Ежедневно на Дордое бывает несколько тысяч человек, а линий маршруток всего 10. В общем же, маршруток около 140. Но одновременно на линии находится 10-15 экипажей. От безысходности людям приходится ехать в толпе или же прибегать к услугам такси, то есть переплачивать. На Дордое курсируют экспресс-маршрутки без номеров. Насколько это законно, непонятно, но берут с человека они от 50 сом и выше. Это что за номер маршрутки? Это не маршрутка. В смысле, вы же... Люди же едут. Людей же собрали, это что за маршрутка? Қаншадан екен? Как называется эта маршрутка? Просто маршрутка и все. А у вас какое-то разрешение есть? Какое разрешение? От муниципалитета или от администрации Дордоя есть разрешение Девушка, какое-то? не надо снимать, вот, не надо. Я ничего, комментарий не буду давать. А за сколько берете за проезд? Дали за проезд. Байке, проезд сколько? Домой едем. Понятно. В какую сторону? До куда? По 50. Байке. Что это за маршрутка? По сколько берете? На вопрос, кто следит за водителями маршруток, когда они берут от 20 сом и выше, Управление транспортом и мэрия ответила: не знаем. Вот ваш вопрос еще, кто должен следить за этим? Я даже не знаю, кто контролирует их деятельность. Ну, наверное, полномочный орган, кто выдает им лицензии и так далее, где они стоят на учете, куда они налоги платят. Тогда кто будет следить за порядком и прислушиваться к проблемам горожан? Наверное, муниципальные власти об этом тоже не знают.